Добрый день, уважаемые птицеводы! Меня зовут Лира, и сегодня я хочу поделиться с вами простейшим и доступным способом лечения бронхита и простуды у кур. Наступила весна, куры вышли на улицу, гуляют, купаются. Все вроде бы хорошо. Да не все. Погода обманчивая, и расслабляться рано даже пернатым. Но солнечная погода длилась недолго. Пошел весенний дождь, и стало очень холодно. Ночью доходило до нуля, до -1 градуса. Форточки в курятнике я оставляла открытыми, чтобы сырость и запах выветрились побыстрее после зимы. Но и одна курица заболела. Она стала чихать, тяжело дышать, с хрипами и такими характерными громкими звуками. Послушайте. Я, конечно же, быстро приняла меры. Отсадила ее в изолятор, чтобы она не заразила остальных кур, и стала думать, чем ее лечить. Антибиотиками не хотелось. Потом долго яйца нельзя есть. Решила испробовать самый простой и доступный метод – самогоном. Этот целебный напиток можно найти при желании у кого угодно. Это не такая уж и редкость. Давать надо его курице в разведенном виде, с водой 50 на 50. Можно воды немного побольше, если самогон очень крепкий. Итак, набираем в шприц без иглы 1,5 кубика самогона и 2-2,5 кубика воды. Вот примерно так. В общем 3-4 мл. И заливаем курице в клюв, приподняв голову назад, чтобы жидкость прошла в горло. Не запивать, не заедать не надо. И оставляем на ночь. К сожалению, мне не удалось снять видео, как это делаю я, потому что не было такой возможности. Но на самом деле это несложно. Главное поймать курицу. Для меня поймать ее – большая проблема. Эти гибриды очень юркие и шустрые, даже когда болеют. Но если чудом удалось поймать курицу, она начинает орать, как резаная. Потом на помощь бежит петух, а там уже придется иметь дело с петухом. В общем, я напоила курицу самогоном и оставила на ночь. Корм и вода у нее в изоляторе есть. Это я сняла ее уже на утро. Утром прихожу, а болезни как рукой сняло. Ходит, как ни в чем не бывало. Хрипов уже нет, звука при дыхании тоже. Решила еще понаблюдать. Если хрипы и тяжелое дыхание с первого раза не проходят, можно повторить процедуру и второй, и третий раз. Также для эффективности можно чередовать самогон с луковым соком. Это средство я нашла в интернете, и мне очень понравилось. Вполне можно обойтись без антибиотиков. Луковый сок получить легко. Надо натереть лук на терке и выжать сок через марлю. Набрать 3 кубика в шприц и дать курице, запрокинув голову назад и раскрыв клюв. Потом набрать в шприц воды 2-3 кубика, также залить в горло для смягчения процедуры. Результат долго не заставит себя ждать. 2-3 дня и курица вернется в стадо. Но мы, к счастью, обошлись одним самогоном. Лук нам не понадобился. Если кому-то интересно лечение антибиотиком, оно тоже очень эффективно. До 3 дней наступает выздоровление. Более подробное видео я уже снимала, ссылку размещу в описании, можете посмотреть. Антибиотиками кур я иногда лечу. А я желаю здоровья вашим курочкам, пусть они не болеют и хорошо несутся. Подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропустить новые мои видео. Делитесь своим опытом в комментариях. С вами была Лира Вахитова и канал «Возможно все». Пока-пока!